Пока что рядом со мной никого нет. Взяла себе чаек. Видите, у меня и там никого нет. Вообще еще все пусто. Я взяла себе зеленый чай, такой Гринфилд. Вот. Что у меня тут? У меня с собой тут конвертики с печенкой. Так что буду сейчас пить чай. Купила, точнее не я купила, мама купила в пекарне, пока я работала. Мама сходила, купила. Вот что такое мама. Всегда позаботиться. Я сейчас покушаю, сяду работать.
бы связь, я бы вам стрим запустила сейчас. Кстати, вагон был пустой пока. Пока. Потому что мест было очень много проданных. Сейчас или во Львове подсядут. Покажу вам, где здесь зарядка. Сама вчера искала. Вчера в интернете искала, где на боковых сиденьях зарядка. Видите? Прямо рядом белье уже лежит. Вот и, пожалуйста, ниточки. Смотрите, как тут красиво написано. Интересно. Так, ну все, может еще что-то попозже запишу. Ну вот, друзья, я подъезжаю к Москве. Красота. Не знаю, как мы с Гришей будем в 7 утра гулять. Темно в 7 утра. Сейчас вот 7:30 и там сумерки. Будем по темноте гулять.
Обожаю это состояние, когда подъезжаешь к городу. Измайловский парк. Я тут была. Вот он и наш вокзал. Восточный. Спасибо большое. Мы тут не ориентируемся. Вот в этом вагоне я была.